Керівник Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Юрій Гарбуз провів апаратну нараду за участю міністра з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб Вадима Черниша. На порядок денний винесли три питання: про надання у власність земельних ділянок для учасників АТО, про використання коштів, передбачених бюджетними програмами на 2016 рік. А також про стан підготовки об'єктів житлово-комунального господарства та соціальної сфери Луганської області до опалювального сезону на дві. 20... 2016-2017 роки. Вопрос подготовки объектов жилищно-коммунального хозяйства и социальной сферы к отопительному сезону 2016-2017 года стоит на особом внимании у премьера, у меня как у губернатора, я надеюсь, у всех руководителей территории. Согласно поручению Владимира Борисовича Гросмана, председателям областных государственных администраций до 15 сентября необходимо провести коллегии или расширенные аппаратные совещания по вопросам подготовки к отопительному сезону и по результатам отчитаться о готовности. Директор департаменту житлово-комунального господарства облдержадміністрації Віталій Сурай зауважив, Луганська область на 90% готова до опалювального сезону. В області всього 372 котельні, з них 301 підготовлена до роботи. Також до опалювального сезону в області підготували 2951 житловий будинок та 427 соціально-культурних об'єктів. Підготовлено також водопровідно-каналізаційні мережі та проведено капітальний і поточний ремонт доріг. Та як виявилося, проблем, також багато. Міністр з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньопереміщених осіб Вадим Черниш зазначив, він тут, аби допомогти вирішити проблемні питання, якщо то потрібно, через кабінет міністрів. Ці дві території Донецька та Луганська область об'явлені територіями де оголошена надзвичайна ситуація. Я не розумію, як в надзвичайній ситуації розкачуватися, коли там не працює водовод, якщо є ресурс. Я не понимаю. И это, честно говоря, уже накладывает дополнительную ответственность на руководителей соответствующих от самого, от самого верхнего уровня до самого нижнего. Если объявлена чрезвычайная ситуация, это означает, что правительство признало две особых территории, которые требуют дополнительного внимания. И это дает вам, кстати, определенные перспективы и дополнительные возможности в рамках чрезвычайных ситуаций решать проблемы на уровнях от области и ниже. На областном уровне мы много обсуждаем, тут нормально, четко система работает. Я бы хотел, чтобы она работала до самого низа. И иначе будет совсем по-другому. Мы говорим, присылаем сюда комиссию, делаем выводы, кто работал и не доработал до самого низу, вместе с, с военно-гражданской администрацией. Делаем выводы относительно должностных лиц. И даже далеко не надо, вот на передний ряд передаем. Если есть ресурс, если есть возможности, я не понимаю, что еще надо. Если его нет, обращаемся в область. Если есть объективные причины, обращаемся в кабинет министров. Мы же не отказываемся. Просто я хочу, чтобы вы прониклись. У нас большая, колоссальная ответственность перед гражданами здесь. Говорили на нараді про надання у власність земельних ділянок для учасників АТО на сьогодні на обліку у Сєвєродонецьку перебуває 566 учасників бойових дій. Для надання земельних ділянок подано 141 звернення. Ви знаєте, яка ситуація на сьогоднішній день з землею в місті Сіверодонецьке? Практичної немає, тому що в міській громаді города Сєвєродонецька знаходиться… Через полосицы. Мы об этом очень много говорили и практически все вокруг э, это земли Мирнодолинской сельской рады Попаснянского района. Тем не менее, э, в соответствии с планом развития, который у нас существует, 84-й микрорайон, докладчик говорил об этом, Значит, мы там выделили 33 участка э, для тех э, участников АТО, которые подали и объединились в жилищно-строительный кооператив «Патриот». Значит, решением сессии номер 581 от э, июля месяца это было узаконено, и сегодня э, этот, э, так сказать, кооператив, ему дали право для разработки уже выполнения проектных работ, проектов. После этого будут подниматься что касается остальных, мы сегодня, так как у нас ограничено количество земли, мы сегодня прорабатываем вопрос, я сразу скажу, в неперспективном месте, это район воеводовки, нету другой земли практически. Там сложные вопросы. Во-первых, нет инфраструктуры. Если в 1984 микрорайоне... Ну, там было заложено изначально, там есть куда подключаться по воде, по канализации, там нужно... Сколько надо это. по воеводовке, сколько, какого количества земли там из которой можно отдать? Мы на 120 которых... человек там готовы выделить, на 120 человек. То есть, в принципе... Это поселок практически. Да, это мы бы, мы бы закрыли ту заявку, но еще раз говорю, там еще есть особое мнение и селян, которые там живут, не очень они на это, так сказать, они считают, это их выпасы, это их земля, там есть проблемы. Інше питання, що розглядали на нараді, стосувалося використання коштів, передбачених бюджетними програмами. У містах і районах області є неосвоєні кошти, зазначає Юрій Гарбуз, зокрема у Сєвєродонецьку. 74 мільйона в місті Сєвєродонецькій, освоєно 18%. Грустно, так? Коли грошей немає, це, зрозуміло, біда. Ну, коли є гроші І додатково ще з обласного бюджету я виділяю. Как можно при таком количестве денег, которые есть сегодня на территориях, сегодня где-то блуждать и не делать дело? Вы даже не представляете, каких это трудов стоит в Киеве даже тысячу выбить. Мы не можем допустить, чтобы деньги, тем более там в миллионах, сотнях, миллионах, как в прошлом году вернулись назад в госбюджет. Зачем мы обращаемся к компаниям про ООНовцев, я от них не вылажу, юнисеф и все остальное, дайте нам со школы, даже там, даже там, а мы свою не можем съесть. Все агентства, организации объединенных наций, другие гуманитарные организации, это не есть доноры. Это каналы для реализации проектов. Доноры – это правительство иностранных государств. И поверьте, они ситуацию смотрят в комплексе. В комплексе. И когда они говорят, знаете, мы доверяем почему-то одной из организаций ООН, на те же самые школы, когда можно было это выделить администрации или агентству регионального развития. Это же вопрос эффективности использования средств в том числе. То есть если они говорят, что вы не умеете планировать, вы не умеете вовремя расходовать средства, вы не умеете их прозрачно демонстрировать, то что вы делаете, они говорят, окей, тогда мы найдем, кто это будет делать. И на тот же объект, детский сад, школу выделяют деньги не через ваши предприятия, которые могли бы точно так же освоить эти деньги, а через агентство, которому они уже доверяют много лет. Он не донор. Доноры правительства, которые выделяют средства. И поверьте, есть механизмы, за которые, я так думаю, вы поборетесь еще. Чтобы вы показали, что мы эффективно расходуем средства. И там, где есть неэффективность расходования каких-либо средств, хоть государственных, Хоч донорських. туди деньги далі не йдуть. Этот імідж вам не нужен. Треба все до копейки вибирати, показувати ефективність і показувати прозрачність. Підводячи підсумки наради, Юрій Гарбус закликав присутніх до спільної злагодженої роботи. На території Луганської області я об'являю політичну дієту. На єлюсь Опускаем эту ситуацию все-таки до уровня колена, чтобы можно было переступить достаточной войны и той ситуации, которая у нас происходит. Не играем в политику. Это до всех депутатов горсоветов и там, где еще территория. Ну у меня по районам вопросов нет, слава богу. У меня есть сегодня три города, по которым все никак мы не можем разобраться. В какого мы батьку верим? Кто живет в сердце, у кого живет в сердце российский флаг, выпружу всех туда.